Здравствуйте! Хочу показать вам изделие свое. Камин угловой. Сложность была в том, что дверца, которая здесь установлена, она изначально становилась только на котел чугунный. Здесь она на дюбелях специальных, кто знает, там тоже стоит закрытый. Вот они дюбеля. Были срезаны ребра, необходимо так. Дверца полноценная, работает хорошо, температурит, крепко установлена. Для безопасности, чтобы дети могли спокойно здесь ходить, гулять, вообще человек находиться. Ничего отсюда не вылетает, все отлично. Вот такое решение. Подойди ближе. Значит, здесь элемент задвижки. Просто задвижка. Нормальная. На дымоход шестерик установлена. Ну, аккуратненько, все чисто, достойно. Закрывается, открывается. Естественное проветривание идет, если она остается открытым. Летом хорошо, свежий воздух. Зимой, конечно же, нужно прикрывать, чтобы не было утечки. Вот такой каминчик. И трудности были, конечно. Как всякий мастер знает, но тот, кто любит это, того все будет получаться, потому что ему это нравится. Полы еще не доделаны, дом новый. Все будет здесь закрываться. Здесь еще решается, то ли это будет дерево, то ли это будет мрамор или керамогранит. Еще неизвестно. Возможно, позже я сниму, что здесь, какое решение примет хозяин этой красоты. Вот. Значит, вот полукруг, буквально каждый здесь камень, запиленный каждый кирпич, соблюдая шов, чтобы была красота, была симметричность. Это достаточно сложная работа была, чтобы сохранить и чистоту, учитывая пористость глянца. Смотрите, кирпич. Вы видите, да, что он сделан под короед. То есть здесь должно быть все было чистым. Все это я сохранил отлично, все. Значит, топка сделана, хочу показать, с тепловым зубом, если можно, посмотрю вот так вот вверх. И стенки под углом, под градусом. Не определенно 45 или еще что-то, нет. Но по принципу фары. По принципу фары вот так вот настроено, то есть тепловое излучение идет в комнату. И еще особенность, когда он приподнят, он выше идет. То есть если близко сидеть возле камина, будет лицо горячее. Поэтому надо дальше отсаживаться. Или камин называется тип английский. Снизу самого без дровника, чтобы снизу сразу шла топка и поднимался воздух в топке вверх и так далее. Ну вот так вот. Ставьте лайки, дизлайки, комменты. Будем общаться. Счастливо.